Сразу отвечаю на вопрос, который Николаевича по задал. Погадянский Андрей Погадянский Андрей Борисович. В принципе эта информация уже доступна. Интересовался, если презентация вместе с презентацией. То что вам в принципе по вашей позиции нужно будет переслать с помощью людей, которые отнеслись с этого допроса, если там если вы в презентации компании ВАК там перечислено, где строились предприятия компании ВАГ. Сергей Олегович, я немножечко планирую ситуацию следующую. То есть этот инвестор – это незаинтересованный производитель. Он не продает свою продукцию. Он заинтересован вкладывать деньги в собственных фонд. Я... Я... Поэтому я... он выбирает технологию производителя технологии, на соответствующие те, которые будут как минимум Отвечать за модернизацию данного предприятия в течение следующих 20-ти лет. По данной технологии, с производством синтеза газа и дальше производство электроэнергии, очень мощный завод, я прошу прощения, у меня нет практики, развиваю, если недалеко, очень мощный завод в Кенту, но просто о нем много. Я знаю, что слышно приятно, насколько эта э, схема э, коррумпирована и тому подобное. То есть, э, хотел бы э, сказать следующее, что э, подобные заводы, которые вы хотите посетить, ну, мой партнер, господин Браун, на встрече, которая происходила 7 октября сего года, он четко сказал, мы подготовим для вас приглашение на то предприятие, которое будет походить по своему составу отхода на украинский состав отходов. Понимаете, чтобы мы, мы не ехали куда-нибудь в Америку со спрущенкой, потом говорили, я там выпал, там не так, как мне нравится. Он пригласил или в Италию, или в Турцию. В конце концов, это произойдет тогда, э, когда я ну, пока покажу, что действительно черняцы и области подтверждают что мнение, встречать в инвестициях. Встречать заводом, За инвестициях. за ровно. Родинский завод. Я скажу э, прямо четко. Это, это пример, когда производитель, производитель да. Да. сделал схему, привел инвестиции, привел службу и Родинское предприятие взяло на себя э, обязательство погашать эти кредиты. Это не инвестиции, это кредитная линия на самом деле в завод. Это завод, который подразумевал э, производство сухих, сухого, неактивного. То есть выпаривание мусора, полного в 70% глубина производства. Ну, представьте себе, из 100 тонн ежедневно, грубо говоря, 70 тонн э, навалов э, вот этих билетов. Почему их не производят? Потому что продавать их нет. Дальше ничего, нечего делать. А приезжают место, которое предлагает, в принципе, господа, давайте сделаем вот закупку сырья вот таким э, моментом. и а дальше переработаем в первую установку, которую мы будем, собственно, отвечать своими деньгами, если при этом мы будем собственниками этого проекта на вас. Многие, многие моменты, которые решение что, они, они просто убивают инвестиционную привлекательность не только еще раз, а еще и приняли место. Вот, к примеру, момент, то, что Рада не, не может Сергея а данный ну, способ вчерашнего благополя дня Пирберов о а комиссии по привлечению э, тех компаний, которые получают ваши деньги за сбор и за вывоз. И так называемую утилизацию на полигоне, Сергей Олегович правильно сказал, в следующем году вы будете закрывать. А если не закрываете, ну, соответственно, что денег ну, не найти, значит, будет так, утилизации на поле боя. Просто что? Даже не серые, а нет, никакие. По поводу Бога я так много вам рассказываю. Почему умер этот проект? Потому что кто-то на Украине Никто вас не хочет привести к этому э, капкану. Ситуация следующая. Не надо мне показывать даже наличие у вас таких денег, перестой Но я с собственными отношений, э, отношениями как с инвестором, так и с моими партнерами отвечаю за бар и почту дальнейших подпис... подписания дальнейших договоров. Контракт на выполнение первого. Там, где будут тратиться эти деньги. Да. ваш рука прямо сказал, да. что я к шоу, в принципе, да, не ничего не страшно, надо привлекать. И это дело, э, наверное, в что у меня это получится, да, э, поскольку я все ждал, когда будет вопрос, ошко, живой, а что же делать, как этого выделить. Но еще с момента приезда моего инвестора, нашего инвестора, задекларировали возможность выделения городу через коммунальные предприятия определенных... В тот момент, когда будет полностью разработан цикл комплексной утилизации. Это означает подъем от населения то, что только Извините, отходов э, жизнедеятельности. Выбросило не на роликом, под чистое место, а оно предприятие. Но это возможно сделать, конкретно определить величину этой территории и ее прописать в громаде только после того, как мы сделаем это.